Всем привет! Хочу поделиться с вами рецептом хорошего народного средства от кашля. Мне это средство помогло очень быстро избавиться от кашля. И сразу хочу сказать, что на вкус оно не сильно приятное. Но самое главное, что оно помогает. Современные препараты мне не сильно помогали. Я не призываю лечиться народными средствами, это личное дело каждого. Но если результат хороший, почему бы не снять видео об этом? А для того, чтобы приготовить лекарство от кашля, понадобятся только натуральные ингредиенты, такие как стакан молока 250 мл, 1 желток куриного яйца, сода на кончике чайной ложки, 1 чайная ложка масла какао. Какао-масло продается в аптеке. И 1 столовая ложка жидкого натурального меда. Готовить все очень просто и быстро, времени много не займет. Для начала нам нужно нагреть молоко. Молоко нужно нагреть примерно до 60-70 градусов. Молочко я уже нагрела. И сразу же в горячее молоко я добавляю соду. Соды я беру совсем немного, вот где-то 1, наверное, 1/5 чайной ложки, на кончике чайной ложки. И в горячее молоко добавляю соду. Добавляю сразу соду, чтобы прошла реакция. Так, сода будет действовать щадяще для желудка. И пока молоко еще горячее, добавлю сразу кусочек масла какао. Оно быстро растворится само в горячем молоке. Желток и мед я добавляю в самом конце, поэтому пока молоко отставим в сторонку, возьму столовую ложку меда, их размешаю с желтком. Мед и желток нужно хорошенько размешать. И как раз за это время молоко немного остынет, и в самом конце я эту смесь добавлю в молоко. Добавляю яично-медовую смесь в молоко и все хорошенько размешиваю. Все, это и есть весь рецепт. Делать все очень просто и легко. Пить достаточно просто на ночь, перед сном. Даже вот 1 раз в день этого будет вполне достаточно. Говорю сразу, я пробовала этот рецепт делать без желтка. Тоже, кстати, очень хорошо помогает. Так что, если есть яростные противники яиц, просто исключите яичный желток из этого рецепта. Насчет меда. Мед в горячее класть нельзя, поэтому подождите немного, когда молоко более-менее остынет. Насчет масла какао. Масло какао имеет само по себе оно полезное, оно имеет очень много полезных свойств и хорошо справляется. Например, если болит горло, можно отломать кусочек масла и рассасывать его. Оно смягчит и успокоит горло. Продается такое масло в аптеке. Если нет масла какао под рукой, его можно заменить сливочным кусочком обычного сливочного масла. Хочу сказать насчет йода. Я знаю, многие рекомендуют добавлять йод, несколько капель в этот рецепт. Честно вот сказать, с йодом я не пробовала. Если кто-то пробовал, напишите в комментариях, чем лучше рецепт с йодом. Может, он лучше помогает, не знаю. Но мне этот рецепт помогает отлично. Самое главное пить на ночь мелкими глоточками. Не очень, конечно, приятно. Молоко такого вкуса как бы соленое молоко на вкус. Но эффект на утро уже будет. Сразу заметно, что состояние улучшается и кашель очень быстро проходит. Главное сквозняки не делать, не выбегать на улицу, чтобы не обдувало, так как этот рецепт действует как распаривающий и согревающий. Лучше выпить и лечь в постель. На утро станет намного легче. Будьте красивые, делитесь хорошим настроением, будьте здоровы. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч!